Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman memperlihatkan personel militer dari Brigade ke-24 Angkatan Bersenjata Ukraina secara kolektif memutuskan untuk meletakkan senjata mereka. Selanjutnya, 7 tentara ini membuat pengakuan tentang bobroknya komando mereka. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 25 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan beginilah suasana pertempuran di arah Gorlovka. Selama penyerangan, prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina dari Batalion Infanteri Kedua dari Brigade Mekanik Terpisah ke-24 yang dimobilisasi mengakui bahwa mereka ditinggalkan oleh komando tanpa dukungan. Salah satunya juga mengatakan bahwa mereka menderita kerugian hingga akhirnya membuat keputusan kolektif untuk secara sukarela meletakkan senjata, menyerah demi menyelamatkan kehidupan mereka. Лазовского района, село Доброволь, рядовой, прикомандированный к 24-й механизированной бригаде, должность номер обслуги. Яцмук Сергій Анатолійович, солдат, 24-та бригада, стрілок, Вінницька область, Гайсинський район, село М'якухід. Лисак Ігор Степанович, Івано-Франківська область, Галицький район, село Залупа. Військовослужбовець 24-ї бригади 2-го стрілецького батальйону. Рядовий, бойовий медик взводу. Ковцу Назар Володимир, боєць 24-ї окремої механізованої бригади 3-го стрілецького батальйону. Старший солдат, старший водій, Тернопільська область, Лучиський район, село Іванівка. Данилюк Євген Євгенович, місто Чернівці, 2-й батальйон 24-ї стрілецької бригади, рядовий, стрілець. Мобилизованный 27 февраля 23 года в Тернопольской области. Мобилизовали меня ТЦК способом таким примитивным, закидали, в общем, насильно меня провезли в военкомат. В общем, поначалу предлагали вариант откупиться, но так как у меня денег нету, пришлось идти на войну. Привезли меня в часть, это в этот же день, 27 числа вечером. На следующий день обмундировали, и 4 числа, 4 марта, нас перевезли командой 155 человек на полигон, там есть такой в Львовской области, Немиров. Бардак, как обычно, ничего не поменялось с тех пор, как я служил. 10 числа, 10 мая, я впервые попал на нуль, как говорят. Были варианты не попасть, опять же, предлагали теплое местечко за деньги, то есть подальше от передовой. Ну, так как у меня не получилось откупиться, пойти в армию, то откуда у меня деньги такие. В общем, попал я на нуль, а 19 числа, 19 июня этого года начался штурм российских войск. Ощущения не из приятных. Дроны, пилишки, обстрел. В общем, страшно было очень. Со мной ребята, вот, которые остались. В общем, решили мы, ну я как по возрасту старше, и как бы мы решили сдаться российским войскам. Приняли такое решение, чтобы остаться в живых. Спасибо нашему командованию, что бросили нас на мясо. Вот, например, ребята со мной, которые были, в другие подразделения направили. На первых же днях они 200-е. Это то, что я знаю. Ну и так хлопцы рассказывали, что неподготовленных ребят бросают на мясо. Командование сказало, будет поддержка, но поддержки не было.
Потому что была быть замена, что механизованный батальон мог идти на час вверх, а нас на эти позиции. Обещали людьми, сказали, не паникуйте, будет все нормально, держитесь. Ну, в общем, так вот мы оказались здесь. Я за Зеленского не голосовал. Не считал его достойным. Я вообще не понимаю, почему он находится, уже должен кто-то другой этим заниматься. Может быть, этот беспредел закончился, который сейчас творится. Не знаю, мое мнение такое. Этот человек недостоин находиться. Решили, что не только за Зеленского, и за тех депутатов, за их сыночков, которые красиво сейчас живут, отдыхают, а мы в грязи, ну, в общем, делаем то, что нам не нужно и что мы не хотим делать. Нас это вынуждает делать. Ну, честно сказать, нормальные ребята, вот сразу оказали побратимную помощь, перевязали все, предложили сразу воды в первую очередь, что пить сильно хотелось, воды не было. Пить, сразу сигареты. Ну а потом, как нас довели, где мы находились, кормежка. В общем, обращались хорошо, очень хорошо. Оксана, я живой, слава Богу. Со мной все хорошо, меня тут не обижают, ко мне относятся нормально. Дай Бог, может быть, увидимся скоро. Все будет хорошо. Олег, ти бачите відео, зі мною все нормально, я в плену. Бог дасть вижу, буде все добре. Ну, так как вы меня уже увидите, я, слава Богу, что остался жив. Все будет нормально. Щире вітання всім воєнкоматах до одного, що вони неправильно з нами поступили. Ми вимушені теж неправильно з ними поступити. Ми можемо перейти на бік другої сторони. Нам за мною все нормально, живий, здоровий, тільки в полоні, але надіюсь, вернуся додому, живий, здоровий. Коханий, зі мною все добре, ти головне не хвилюйся, швидко повернешся додому. Родители, ждите, я вернусь. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.